Сейчас в тишине. Я по-черному запел. Ты умчалась кому-то чужому на запад. Дюссельдорф, Амстердам, черт возьми, Копенгаген. Пыль дорожную в пену месила ногами. А Москва принимала измученным чревом все мои истерии и в целях лечебных наливала мне водки. Тверская жалела, поворотом направо, поворотом налево. Я слонялся по городу, как сифилитик. Слушал каждое утро, болит, не болит ли место в теле, где каждый твой локон запомнен. Я срывал занавески с окошек, запор из трех дверей нашей маленькой спальни. Напрасно. И анализы крови лизал от запястья. Выше, выше давился, и привкус металла оставался на небе густой, как сметана. Плюс друзья, приходившие ежевечерне, помогали мне встать, но тугие качели поддавались неловко. Я падал, я плакал, я твоих фотографий за платы залапал. Заласкал, залюбил, заболел скарлатиной, и анализы крови, и привкус противный. И на небе московском созвездие Овна. Все мне виделось только тобой поголовно. Я примерно учился искусству тебя забывать.